Итак, сегодня буду наращивать ногти, поэтому мне пригодится вот такой вот фонарь Салика. Это лампа, в ней очень мало ватт, но для того, чтобы прихватить типсу, она сгодится. И мне придется его сейчас как-то где-то закрепить, чтобы удобно было под него подносить ноготь. Наращивать ногти тяжело будет. Двумя руками, мне нужна третья рука, и сейчас я сделаю вот такую штуку, чтобы сделать держатель для этой лампочки. И мы посмотрим, что из этого получится. Вряд ли, конечно, оно будет держаться нормально, но что поделать, на момент наращивания придется такую фигню сделать. Поехали! Вот у меня сегодня я уже обработала себе кутикулу, уже там помыла посуду, походила. Вообще без ногтей очень отвратительно себя чувствую. Надо сейчас помазать кожу. Может быть, даже SPF-кой, потому что я что-то думаю, блин, слишком много у меня ультрафиолета. Кожа стала очень старой. Но я не старая. Кожа старая. Ну, такое. Посмотрим. Сейчас пойду намажусь и вернусь. Ну все, я обмазалась кремами. Готово. Вот такое у нас будет до. Ну что, сейчас будем крепить. Вот такая вот у меня конструкция. Единственное, буду крепить, скорее всего, на малярный скотч, потому что только в нем я уверена, что он не оставит следов. А там посмотрим. Достала его из глубоких закромов, между прочим. Сейчас попробуем. Потом дальше видно будет. Так, ну чё, попробуем. Так, начнем сюда. О, нервное занятие, конечно. Просто топчик. Как я раньше до этого не додумалась. Надеюсь, не отвалится. Не отвалится. Конечно, не вечная конструкция. Ну что? Вообще топчик. Топчик. Ну все, ты глянь. Сейчас проверяем. Работает. Вот так вот я буду держать и стоять под этой штукой. Да, кто молодец? Я молодец. У меня закончилась моя база, и я купила новую. Как мне сказали, это реплика, ибо стоит в 3 раза дешевле. Но успокоили, что она по свойствам такая же и ничем не уступает оригинальной. Что ж, проверим. И сразу несколько отличий. Кисть короче, прозрачная. База довольно густая, я такие не люблю. Сегодня у меня уже другие типсы, миндальной формы. Наращивать ими буду впервые. Такой вот мешочек с разными размерами. Под мои ногти подошло ровно 5 размеров. Все остальные я вообще не знаю, куда девать. Сама форма мне не нравится. Она не прямая. Выглядит как клюющий ноготь. С кончиком явно что-то надо делать. Сама типса довольно плотная, глянцевая, поэтому с внутренней стороны прохожусь фрезой. Всегда матовая поверхность лучше схватывается почти со всеми материалами. Пробный ноготь. Каков же ужас. Типса вроде и перекрывает точки роста, но из-за формы все равно как-то не хватает материала по бокам. Только что я покрыла забафленную часть типса той же базой тонким слоем, а затем поставила каплю в центре. Она при соприкасании с ногтем растечется в нужном направлении. Смотрю, чтобы конец ногтя не увело в сторону, и ставлю под лампу на 20 секунд. С таким видом типс, которые не покрывают весь ноготь, нужно быть более ловким. Тут есть коварные торчащие ушки, которые нужно прижимать, чтобы они схватились с ногтем. Вторым слоем базы убираю ступеньку между ногтем и типсой. Также заполняю пустоты, где нужно, с помощью тонкой кисти. Форма мне абсолютно не нравится, и я решаю укоротить ногти до короткого овала.
Матирую также поверхность типса и ногтя для покрытия гелем. Хотелось мне чего-то серенького под мои лимоны, мешаю нужный цвет. В итоге получилось не совсем, что мне нужно было, какой-то грязный, молочный. Заканчиваю с гелем и матирую поверхность пилочкой. Для дизайна беру наклейки и вырезаю понравившиеся мне лимоны. Обычно, когда клею наклейки для ногтей, использую для этого ватные диски. Мочу их водой и хорошо выжимаю, чтобы они были чуть влажные. Каждую наклейку прижимаю секунд на 10 и снимаю пинцетом. Они быстро заворачиваются, поэтому кладу их на ватный диск и готовлю ноготь. Тонким, почти втирающим слоем наношу базу и на него кладу наклейку. База кислотная, и наклейку нужно довольно быстро выровнять и выгнать из-под нее воздух. Ее края начинают растворяться, и именно сейчас самое время ее заполимеризовать. Некоторые используют кислотный праймер для сцепки, но база ведь универсальнее. Я почти все клею на нее и никогда нет проблем. Каждую наклейку сушу отдельно. Поверх наклеек еще раз прохожусь тонким слоем базы и снова бафлю ноготь. Самое время добавить еще деталей. Нет, не наляписто. У меня есть набор таких вот металлических штучек. Беру овальную и наношу на нее базу. Кладу на ноготь и прохожусь базой поверх нее. Осталось все покрыть топом. Сегодня я выбрала матовый. Кстати, лучший матовый топ, который я когда-либо пробовала.
Маникюр завершен. Всем спасибо за просмотр.